Валентин Курбатов. Ветер вдруг изнемог. Ветер вдруг изнемог, словно за день устал. Ну и я, видит Бог, что-то духом упал. Вечер нежный тих, как Никитин стих. Помнишь, чуткий камыш снежной рифмы утишь. А душа-то слепа. Что и вечер и мир. В ней своя суета, свой уездный трактир. Все куда-то бежит, все кого-то зовет. Как давно мне претит этот глупый полет. Всяк из нас сам себе не хозяин, увы. И не сдашься судьбе, не сносить головы. А поди ты, тоска, и тревога, и боль. Гробовая доска впереди, милый мой. А ты все про зарю, про покой и любовь. Стайся, брат, говорю, остуди свою кровь.